И здравствуйте всем! Вы снова на канале Гракозябра Королева. Сегодня мы будем делать вот такой вот оригами кошелечек. Вот такой вот. С двумя кармашками. Так, нам для этого нужно листочек А4, не разрезанный. Вот примерно вот такой. У меня это будет зеленый цвет. Кладем лист снега. Ой, лучше это не картоновый. А обычный лист. Не картоновый. Не делайте картоновым. Он будет очень тяжело. Сгибаем его пополам. Вот так. Что получилось? И еще раз пополам. Разворачиваем, чтобы у нас получились вот такие вот сгибы. Так, один уголочек загибаем и со вторым делаем точно так же. Вот у меня получилось вот так. И на другой стороне делаем точно так же. Один загибаем и второй. Получается вот так. Сгибаем их на миллиметрик примерно от такого расстояния примерно. И на другой стороне делаем точно так же. Вот так у нас получилось. Это загибаем вот на серединку. Вот так. Загибаем на серединку. Вот так. И второй точно так же. У нас получилось вот так. Переворачиваем вот такой стороной. И к вот этой линии вот этот край на серединку. Вот так. Видите, вы у меня вот так. Вот так. И со второй стороны точно так же. Так получилось вот так. И теперь видите, вот тут у вас разворотик. И здесь вот такая линия сгиба. Сгибаем по этой линии сгиба. По линии сгиба. И получается у нас вот такая штука. Так. Смотрите, видите, у нас тут вот такие два отверстия. Вот у них с краешку, вот, видите, вот такая штучка. Вытаскиваем ее. Это как кармашек. Получился у нас кошелечек с двумя кармашками. Таких можно сделать очень много. Вот разноцветных, белых, как у меня, желтых. Туда можно что-нибудь класть, например, карточки всякие. Не забудьте подписаться. Не забудьте подписаться и поставить лайк. Вот такие вот прекрасные кошелечки у нас получились.
вы можете так их сделать своим близким и родным. С вами была Аня. До свидания.